Это Саша несет рыбу. Вот столько мы поймали за ночью. ночь. А вот это за утро. Вот это да. Сколько щук там. Офигеть. И ты хоть выронишь. А сколько окуней. Ничего себе. Щуки, не падайте. Офигеть! Вот это тяжелая ноша. Но своя ноша не тянет. Хорошее ведро. Щучка там одна хорошая попалась. Да, щучка хорошая. Ну нет, вот. Там еще с лодки одну поймал хорошую. Взяла. Ну, Вот срывались это часто. да. Вот это рыбалка. Да. Спасибо тебе, озеро. Как озеро называется? Телеуткинская. Это озеро Телеуткинское. На реке Телеутки. Вот так мы здесь отдыхали. Смотрите и завидуйте. Вот это да. Вот это улов. Лодка сохнет. Лодка сохнет, пока рыбак пойдет кушать. А сейчас я еще переверну, а там воды наплюхал много просто. Пусть сохнет пока. А то я там воды наплюхал. Называется рыбалка удалась. На балакол с собой тащи. А то за лопухи неудобно привязывать. Вот такие у нас здесь деревья. Очень старые. И белые полосы означают, что до сих пор была вода.